зовут Георгий. Только что закончился тренинг, который длился 2,5 дня у камина. И впечатления остались самые теплые, самые приятные. Дом превратился реально в какое-то наше общее пространство, и о нем даже хочется как-то заботиться, и мы все стали какой-то одной большой такой семьей, и жалко на самом деле уезжать, но Москва ждет, и нужно бежать. Хочу поздравить с праздником, с днем рождения, и надеюсь и желаю, чтобы следующий год был еще более таким масштабным, интересным, чтобы было еще больше мастеров классных, чтобы все у вас было хорошо, чтобы вы развивались и достигали новых высот. Спасибо.